Вітаю вас, шановні друзі! Це суботнє інтерв'ю Радіо Свобода. Мене звати Олександр Лащенко і зразу представляю нашого сьогоднішнього гостя, публіциста, літературного глядача, пана Юрія Володарського. Вітаю вас, пане Юрію. Дякую, що до нас завітали. Ну що ж, на цьому тижні, який минає було чимало, як і завше майже. Останні півтора року цікавих подій, хоча Пальма перш це напевно належить Арсенові Авакові Михайлі Саакашвілі, Але була ще така з двох подій, можна сказати, одна подія, точніше реакція на неї, Вона була не настільки резонансною, але не менш гострою, напевно, ніж обмін люб'язностями прямо під час засідання головуванням президента Порошенка між Аваковим і Саакашвілі. Маю на увазі. Передусім, виступ журналістки Анастасії Станко, яка висловила свою думку, як має змі висвітлювати війну на Донбасі. І водночас запрошення українським письменникам Сергієм Жуданом, поетеси з Луганська на дебати у Харкові. І це викликало як у користувачів соцмереж, і взагалі і в мистецькому світі, на лише дуже гостру реакцію. Зараз ми про це поговоримо, але передусім надам слово моєму. Харківському колезі Володимирові він нагадає про ці харківські дебати. наведе думку Сергія Ждана, і побачимо, як взяла участь у цих дебатах ця луганська поетеса. Организаторы международного проекта «Дебаты в Европе» для Харьковской встречи предложили попытаться нащупать возможные пути примирения в конфликтных регионах и обозначить роль в них людей искусства, философов, историков, социологов, психологов и журналистов. Уявить такую ситуацию. Завтра до вас в склад Украины. И мы встречаемся ведь навич с полтора или двумя миллионами наших спецгромадян, которые имеют трешки иные взгляды, чем мы. И вот что. Що далі? З ними так чи нет, інакше треба буде говорити критику в адрес Сергея Жадана и других организаторов конференции вызвало приглашение на дебаты поэтессы Елены Заславской, живущей на территории так называемой ЛНР. В своей поэзии Елена героизирует боевика Моторолу и воспевает непризнанные молодые республики на неподконтрольных Украине территориях Донбасса. Сергей Жадан, объясняя приглашение в Харьков на дебаты Елены Заславской, подчеркивает, для него важно было то, что она не брала в руки оружие и не стреляла в украинцев. У Заславской также на руках есть украинский паспорт, и ей не воспрещен въезд на свободную территорию государства. Запрос это Заславскому, я особо следую. А я ехала с таким вопросом, а действительно, возможен ли диалог? Вы хотите, чтобы кордон закрыли между Луганском, Донецком и Россией? Нет, потому что Россия у нас не воспринимает Россию как врага, только как друга. И когда в Луганске не было света, воды, связи, Гуманитарные конвои шли только с России. На публичных европейских дебатах о Донбассе переселенцы из Луганска Елену Заславскую встретили с плакатами. На фотографии гражданские пленные, сидящие в луганских подвалах и бывавшие за стенках, а также расстрелянная семья Алены и Владимира Кулиш. На публичных дебатах Заславская не проронила ни слова. Организаторы дебатов в Европе, а это ряд немецких культурных фондов, Сергей Жадан и Ярослав Грицак, настаивают, речь не идет о легализации сепаратистов, ведущих войну на эти дебаты для украинцев, которые оказались по обе линии фронта. Сергей Жадан уверен, придет время, когда диалог о примирении украинцев выйдет на общенациональный уровень. Владимир Носков, Анатолий Мажора, для Донбасс Реалий, Радио Свобода. Вот пан Володарский вы высловили сразу, сразу, свою позицию на адресу критики того, что сделали Анастасия Станко и Сергей Жадан. Я наведу вашу цитату. Це ваша була стаття під Красномовною назвою, як ненавидять тих, хто просто стоїть ненависті. Достойно ваша цитата, мову оригинала. Возможно, в своем стремлении предоставить слово противоположной стороне конфликта Жадан принял не лучшее решение. Но звериный вой, который поднялся в сети в связи с этим событием, в тысячу раз хуже, чем попытка разговора с противником. Человека, у которого перед Украиной заслуг несравненно больше, чем у всех его сетевых, сетевых хулителей вместе взятых, клеймят, на чем свет стоит, за всего лишь, вы только вдумайтесь, приглашение к диалогу. Агрессия с боку соседней державы, она еще, напевно, долго не припинится. Вопрос в том, насколько силен голос этой ненависти. Дело в том, что, скажем, в России тамошние идеологи, кремлевские, прокремлевские, изображают этот голос как главный голос в Украине. Правый сектор, как известно, такая страшная страшилка. И для россиян, и для э, жителей э, ныне оккупированных территорий, в частности для крымчан, их пугали правым сектором очень много-очень долго, они в него поверили. Прав правый сектор действительно существует, он действительно э, развивает какую-то деятельность на территории Украины. Но говорить, что э, эта деятельность определяет всю внутреннюю политику в стране, это полная ерунда. То есть, что, собственно, я делаю, для чего я выступил, для чего выступали мои коллеги, для того, чтобы этот голос не становился ведущим, чтобы вверх не брали крайне радикальные взгляды, чтобы э, основой для возможного диалога с кем бы то ни было была вменяемая нормальная позиция. Сергей Жадан хорошо сказал вот в этом ролике о том, что а если все вернется, если вернуться в Украину де факта Луганск и Донецк, если вернется Крым, что мы будем делать с тамошним населением? Они придерживаются в большинстве своем несколько других отличных от наших взглядов. Нам придется разговаривать, мы будем вынуждены это делать. Почему бы не начинать сейчас? и с пани Заславской уважает Аварта, например, вести а диалог. Вот тут есть детали, вот тут есть нюансы. Штука в том, я уже писал об этом, вы процитировали, что, на мой взгляд, Сергей выбрал не лучшего оппонента для диалога. Я Заславскую знаю очень давно, наверное, приблизительно столько же, сколько Сергей. Собственно. Она принимала участие в различных поэтических фестивалях, в том числе, если не ошибаюсь, в фестивале «Киевские лавры», который мы организуем с журналом «Шоу». Она мне не показалась ни умным, ни интересным человеком. А после того, как я прочитал ее тексты, как вы сказали, очень корректно воспевающие Моторолу, это тексты такие, что процитировать их по телевидению, не, к сожалению. Да, вы, вы не рискнете. После этого стало ясно, что Заславская совершенно не тот человек, с которым можно вести диалог. Сергей, видимо, пошел по пути наименьшего сопротивления, мне так кажется. Ну, возможно, меня... я не знаю, вы со мной не погодитесь, возможно, так называемых ЛНР и ДНР, если все-таки с интеллигенцией, если так можно назвать, варта Киева в Диалог, других писателей там нету? Есть, есть безусловно есть другие писатели, придерживающихся менее радикальных взглядов, чем Заславская. Да, они там остаются. Два года назад я был на фестивале в Донецке, был такой мини литературный фестиваль и встречался там с разными людьми и разговаривал с ними о ситуации в Киеве, которая тогда уже накалялась. И э, реакция их была, реакция э, вполне вменяемых, образованных, э, думающих людей, но при этом все равно привыкших э, ориентироваться на Россию, на русский язык. Может, не на Кремль и Путина, но вполне возможно, что Кремль и Путин казался им, э, казались им в тот момент меньшим Доси злом. До сих Э, да, опять-таки, речь идет о людях с нерадикальными пози позициями. Потому что вот если мы возьмем диалог правого сектора с Захаром Прилепиным и Еленой Заславской, то он абсолютно невозможен. Хотя, может быть, в некоторых ситуациях что радикалы лучше поймут друг друга, чем радикалы и люди умеренных еще взглядов. Российские преследования между любовью и ненавистью, знаем еще, дуже тонкая грань. Ми ще до речі згадаємо Захара Прилєпіна – Це теж людина, як і пані Заславська, яку ви знаєте особисто, але не хочу все зводити всю програму до цього факту, який відбувся в Харкові. До виступу Насті станку. Я просто хочу ще раз наголосити, що повторюю ну банальна річ, війна ж триває. от… Володимир Путів дав прес-конференцію. Він присвятив всю увагу в основному новому, так би мовити, недругу Росії, Туреччині, але ж на Донбасі ніякого виконання мінських от поки що немає. Кордон України ніхто не повертає і так, далі, і так далі. Напевно, ця війна, на жаль, триватиме ще довго. І от такі речі будуть постійно з'являтися. Я от перефразую, навіть не перефразую, досівно процитую одного з ваших пана володарських опонентів. Він прямо на вашій сторінці Фейсбук. Ви, до речі, не видалили його пост. От я його цитую досівно: гуманізм до ворога і війна речі несумісні. Як цим бути? Ну, дивіться, Едуард Савенко Лімонов, так? В Харкові тривалий час своє життя провів. Ну, от його цитата. В інтересах Росії була б коротка, потужна війна на кшталт біля скригу в Україні. Це тільки одна з його цитат. Письменник, до речі, талановитий? Ну, давайте розбиратися. Uh, Значить. Uh... Вы на передовой, вы с автоматом в руках, на вас э, идет враг, э, вы будете с ним беседовать, общаться, э, рассуждать, а геополитики нет, не будете, вы будете в него стрелять. Все просто. Вы в тылу, вы сидите э, в кресле за компьютером и рассуждаете о том, о чем. В частности, вы рассуждаете о людях, которые по-прежнему являются гражданами Украины. Живут на территории де Юры Украины, и мы вроде бы хотим, чтобы эти территории в Украину вернулись. Где тут враг? Как вы будете отделять врагов от неврагов? Одно дело боевики с оружием в руках, другое дело Лена Заславская, которая их воспевает, но тем не менее за оружие не бралась. Третье дело люди со взглядами приблизительно такими же, как у Заславской, но помалкивающими. Четвертое дело люди, которым вообще нет никакого дела до политики, и у них одно желание, чтобы вот все это поскорее закончилось. Очень много градаций. Вот такая вот шкала сложная, непростая. Что делать? Всех под одну гребенку? Все черное только у нас и белое будет? Да никак. Ну не получится так. Не бывает так. На ваш взгляд презумпция того, что людина все-таки сдатна на с того боку фронта, средь Ну опять-таки нужно различать нюансы. Нужно различать. Вот э, я, да, вы, вы, вы упоминали Захара Прилепина. Э, сейчас, это я единственный, человек, да, единственный человек таких вот взглядов, который у меня в, в фейсбуковской моей ленте присутствует. Просто для того, чтобы понимать, что эти люди думают. Вот, э, об этом можно долго говорить, но сейчас, наверное, речь о другом. Я к тому, что я слежу за выступлениями Прилепина, но не вступаю с ним в диалог, потому что считаю, вот как раз об этом был вопрос, считаю, что этот диалог, в общем-то, Безнадежный. Сам Сергей Жадан, когда ему поступило предложение поучаствовать в дебатах с Захаром Прилипиным, это было предложение опять-таки, от какого-то немецкого фестиваля, Точно не скажу какого, а, да, это, нейтральной было территории это было год назад где-то, и э, Жадан отказался, и на мой взгляд правильно сделал, потому что дискутировать с Прилепиным смысла нет. Вот Жадан посчитал, что есть смысл дискутировать с Заславской, я считаю, что нет, Заславской не стоило, стоило найти каких-то других людей. Вот о чем речь, что э, с одними людьми диалог возможен, с другими нет. Нужно смотреть э, в каждой ситуации конкретно по человеку. А вообще может свою позитивную роль в налагоджении этих мест, ведь уже тысячи погибших, десятки они, э, тысяч чтобы... раненых людей на войне. Они не то чтобы обязаны это Нет, делать, конечно, но хорошо, обольского. когда они это делают. И когда они это делают, они делают очень правильно. Потому что что мы сейчас слышим от Прилепина и ему подобных идеологов русского мира? Мы слышим тот самый язык, в общем-то, ненависти. Крайняя нетерпимость. А у них нет других вариантов для нас, как, ну, в общем-то, практически уничтожение, то, чего они хотят. А с украинского боку. А вот тут интересно. Понимаете, в чем проблема Украины? Вы прекрасно понимаете, понимают ли все остальные: в том, что она неоднородна. И что этот конфликт который возник, он имеет черты гражданского Донбасс. и имеет черты гражданской войны. Безусловно, значительная часть населения Донбасса а, выступила с оружием в руках, немалая часть, против а, на, наших войск. А, это не агрессия сугубо российской армии. А никак. что могли сделать пана Юрия без Ничего. Гиркина, без Безлера, Ничего. без Бородая? Безусловно. Это, и я уже говорил об этом не раз, это не война России против Украины, как мы привыкли считать, что такое война. Не объявленная война, не официальная война, не война с применением э, всех сил. Можем себе представить, что это могло бы быть. Нет, это не она. Но это и не сугубо гражданский конфликт. Это та самая гибридная война. Давайте говорить конкретно о том, что там происходит. Есть там российские войска? Есть там российские войска. Есть российское оружие? Да там все оружие сплошь российское. Есть там э, граждане Украины с этим оружием в руках? Конечно, есть. Все это есть. Вот давайте смотреть правде в глаза и искать как-то выходы из э, ситуации реальной. Ну вот э, тут еще момент, вот этот выход из ситуации, он вообще возможен до завершения войны? Колись нибудь все все-таки завершится. Mm. Мы на в виду, с находиние выхода, ему сбоку, литераторов, в вот целом. Поэтому диалог был бы хорош, если бы приехали другие люди, и это были бы люди, которых можно убеждать, которым можно показывать, которым можно показывать э, не э, правый сектор в камуфляже, а Жадана и его коллег. Вот о чем речь. Вот тогда... Такой диалог, диалог такого рода мне кажется действительно может быть полезен. Вообще э, диалог все время происходит, хотим мы, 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 мы этого или не хотим, он есть. У многих родственники в э, так называемых ДНР, ЛНР, в Донецке, в Луганске, Facebook границ пока что не знает. А более того, у меня есть примеры семей. Вот есть украинская писательница русскоязычная, не буду называть фамилии. У нее одна позиция, у ее дочери, одной живущей в Киеве сейчас, ранее проживавшей в Донецке, та же позиция проукраинская. У ее сына, оставшегося в Донецке, позиция скорее пророссийская. У ее другой дочери, которая живет в Крыму, позиции, по-моему, нет вообще. Все очень сложно, и этот диалог продолжается все время. придати йому черти офіційного, якщо це можливо, Нічого дурного в цьому немає. Пане Юрі, справді діалог з намаганням знайти якісь містки для порозуміння чи просто обмін прокляттями. Як там Настя Станко писала в себе в сторінці? Я не буду цитувати, б ти. 300 разив. Я думаю, что когда это щеп ты 300 разив, то это быстро прекращается. Ну, пришел какой-то человек ко мне на страницу. Либо из э, вот этих людей из Запоребрика, либо из наших радикалов. Я тут же ее закрываю для него. С такими людьми нет смысла общаться. А, а, и вот и внутри, люди. а вот есть другие люди, которые действительно разговаривают, с которыми можно вести диалог. И в конце концов, в семьях без этого никак не обойтись. Есть еще очень много примеров вот таких диалогов в семьях, иногда тяжелых, иногда люди вводят табу на беседы о политике. Но они все равно как-то общаются. Они как-то видят, как они живут, как живет моя подруга и ее брат в Симферополе, как она живет здесь, как живет э, в, в Румынии э, моя старинная опять-таки подруга, которая родом из Симферополя, и с которой у нас у меня сейчас очень трудные отношения. Но, тем не менее, я считаю, что если бы она сюда приехала, и мы бы сели говорить долго, э, с фактами, с примерами, то это лучше, чем э, отрезать э, нас друг от друга. Пане Ирий, у нас не на так много времени. Я сейчас скажу таке, выставлю такие вам такую задачу, после которой, наверное, меня, возможно, зрадники какие-нибудь запишут и так далее. Але мы имеем все точки зрения высветивать, и это питание, на мой взгляд, очень важно. Пам'ятаємо, квітень цього року вбивство Олеся Бузини. Як не ставитися до його творчості, як не ставитися до його політичних поглядів? У Фейсбуці деякі не лише боти, а навіть митці, критики не не приховували своєї радості. Приклад: Одеса, травень минулого року, будинок профспілок. Я цитую, я прошу вибачення, якщо образу цієї цитати, вона не мені належить. хорошо вата згоріла. До речі, російською мовою знову писали. Я до чого веду? Ступінь ненависті з боку українського. Він дорівнює російському чи ні, на ваш погляд. І може це іншого варіанту не було після того, як, до речі, ми згадували Безлер, Гіркін, російські громадяни, вбитий депутат горлівський рибак і не лише він з розперезаним животом. Може це неминуча річ? О, мені трудно судить обо всьому спектрі этой ненависті. Ну, те, що я вижу в Фейсбуці, помієте, яка ситуація? У мене наших. Радикалов в Ленте осталось гораздо больше, чем тамошних. И проявлений э, российской или пророссийской ненависти к Украине я вижу гораздо меньше. И поэтому, если судить по моей ленте, то может показаться, что ненависть наших э, национал-радикалов гораздо выше. На самом деле, я думаю, это не так. На самом деле, они где-то друг друга стоят. Если мы будем сравнивать ненависть, мы можем придем к какому-то знаку равенства. Но есть... Э, я забываю уже русские слова, один непересичный факт. Ваш, так, и я хочу Я украинской но мне Это ваше право. Поэтому а, я русскую а, Так вот, непересичный факт вот этот состоит в том, что а, это российская агрессия против Украины, это российское оружие на территории Украины, это действия российских властей по отношению к Украине. І поэтому в цьому смислі геополітичним і нравственном знака равенства бути не може. До речі, ми фактично дослівно повторили слова Романа Балаяна, геніального українського режисера вірменського походження, сидів буквально на вашому місці, теж під час суботнього інтерв'ю людина, яка має багато знайомих е, в Росії, вона так майже і сказала. Так, із українського боку є різні неоднозначні прояви, але хто перший почав, треба на це зважати. Безусловно. От, до речі, щодо українсько-російської мови, ну це ж. Проблема питання це стало гострим ще задовго до подій на Донбасі, задовго до цих гіркиних стрілкових цих вторгнень, до анексії Криму. І вона, як видається, залишається досі гостро. Тут я процитую філолога, напевно, вам теж особисто знаємо, Ларису Масенко. На сайті Радіо Свобода вона от, зауважила, досивно цитую. Російською мовою можна любити українську державу. Проте зберегти і зміцнити її можна лише державною українською мовою. А щодо російськомовних патріотів України варто навести одне застереження. Русскоязычный патриот Украины – двойная опасность. Сначала как русскоязычного тебя придут освобождать, а когда узнают, что ты патриот Украины, тебя просто пристрелят. Пристрелят. наводит цитату Лариса Масенко. Ну, вот, как вы скажете? Ну, знаете, у меня еще одна проблема, наверное, есть. Я еврей по национальности. И когда мне говорят, что они же, эти хохлы, тебя убьют, потому что ты еврей, а, а может, и русские, те, как ты можешь с ними... Ну вот такой подход, по-моему, абсолютно неприемлем. Если что, это наши проблемы русскоязычных людей. Наша проблема в том, что мы верим в демократию, верим в справедливость, верим в то, что можно победить в этой стране э, коррупцию, победить в этой стране ту систему, которая в ней складывалась десятилетиями. И если мы э, при этом э, выбрали совершенно сознательно и однозначно Украину, а не что-нибудь другое. И у нас после этого возникнут какие-то проблемы. Ну, это наши проблемы, ничего страшного, мы их как-то перетерпим. А вот такой вот подход, отрезание русскоязычных людей, превращение их в некую отдельную категорию, когда им отказывают в праве такого же отношения к Украине, как у украиноязычных людей, извините, это подлость. Потому что мы очень хорошо знаем, какой процент русскоязычных Воюють э, на востокі України за Україну. І як ви будете їх відділяти від от україноїзичних? Вот на цей питання э, обично э, мої опоненти не відвідають. У них нет ответа. Щодо гостроти цих питань, э, от ви вже самі порушили цю тему. Э, одна з дес російської пропаганди, що нібито на Україні дуже поширений зараз, після перемоги майдану, антисемітизм. На ваш погляд, це відповідає дійсності? Mm. Но он где-то есть. Он наверняка где-то есть. Я его иногда вижу. Ображаю а, вас с этим запытанием, дорогие. Нет, а чем, как, не, каким просто... образом? Потому что это самое простое искать врага где-то снаружи. Вот, вот это враг кто-то. Это не мы плохие, это какие-то другие плохие. Русские, евреи, кто угодно, там, так для русских теперь плохие, это украинцы, так, турки, турки. Э, американцы, до да половина земли уже для них плохая. Вот, э, то есть это присутствует, но вот за исключением таких редких случаев я его не вижу. В моей повседневной жизни его э, нету практически в помине. А, то есть та же ситуация, что с правым сектором. Оно есть. Есть радикал, национал-радикалы, есть антисемиты. Но они, к счастью, не определяют атмосферу в стране. И я очень надеюсь, что и не будут определять в дальнейшем. Ну, до речи, самые представники мистецтва. Вот, навіть, сгадать классики. Михайло Панасович Булгаков, киянин, вы же коренный киянин. И... Ему приписывают и антисемитские погляды, и украинофобские. Параде Радостоевского, Достоевского, сколько угодно всего этого. Мы найдем Це этого сумместные, много. Это Да, к сожалению, гений и злодейство совместимы. Не следует судить э, писателей 19 века по законам 21. -го. Это разные вещи. Вот Можно найти с писателей и рабовладельцев. Можно вспомнить Древнюю Грецию и отношение к рабам. И они не считались людьми. Поэтому, э, давайте не вспоминать вот эти все вещи, давайте смотреть на нынешних литераторов. Слава Богу, с их стороны, со стороны э, украинских литераторов, как украины, так и русскоязычных, проявления антисемитизма я, я просто не припомню. А если они и были, то я об этом благополучно забыл. Нет, это, не это у нас сейчас проблема, у нас есть проблемы гораздо более Притом серьезные. еще держава Израиль демонстрирует в умения в умовах, Зовнішнього такого оточення будувати і армію, будувати і економіку, і науку, і медицину, при цьому, до речі, ще крім усього іншого, Ізраїль демонструє, що він не перетвориться на авторитарну державу. Про це ті, хто все ж таки в Україні з тих небагатьох. То, что исповедуя антисемитизм, мало, напевно, помнят. А там есть свои радикалы, между прочим Израиля. свои ястребы, безусловно. Там тоже очень все непросто с политикой. Вот. Но то, что для многих украинцев Израиль стал вот таким вот положительным примером, по-моему, замечательно, потому что пример это действительно справедливый положительный. Да, там научились. И многие говорят, давайте мы научимся делать так, как и они. Да, я только за. Ну, час знову ж таки вже все, майже вичерпано. Останнє запитання можу вам тільки поставити. Ну, склянка напівпорожня чи напівповна? Не та склянка, яку Арсен Борисович кидав, чи, чи що, він, воду виплескував на Михаїла Ніколозовича, а взагалі От щодо можливості знайдення цього загальнонаціонального діалогу, який намагався в тому числі знайти Сергій Жадан. О, мене радує то, що є у меня, как мне показалось, все-таки больше, чем противников. И это позволяет надеяться на лучшее. Я вам дуже дякую, що ви завітали до нашої студії. І вам спасибо. Спасибо вам. Спасибо. Спасибо вам велике. Я нагадаю, що гостем студії був э, публіцист Юрій Володарський, провейфер Александр Олександр Лащенко. І дякую вам, друзі, за увагу.